Сегодня начал класть отопительный щиток к чугунному камину. Будет у меня угловой. Вот 4 ряда положено. Сделаны уже на прочистку, на отверстия и разделительные на перегородки. Сейчас прикидываю, как будут каналы идти. Ну, примерно так, наверное. Вот сюда. Вот сюда где-то будет входить с чугунной печки хайло, или как это назвать, не знаю. Короче, труба. Потом поднимется вверх, по этому каналу опустится вниз и поэтому уйдет. Вот. В общем, будем смотреть, что из этого получится. Разложил 5-й ряд, подпиливал. Короче, здесь на этих каналах сделал, как советуют, такие скосы в кирпиче. В этом и вон в том 8-м. В этих не делал. Так, здесь один. В этот канал будет заходить газ. В этот и в этот опускаться. И вот потом и тому подниматься вверх. Да, я в прошлый раз как-то объяснил. Непонятно, может быть. Да, и поставил маяки эти из шнура. Таким методом закрепил. Вот здесь и вот там напрашивается перегородка до пола, но потом прочистить этот угол будет. Или надо прочистку ставить отдельно, или пока делать ничего не буду, оставлю полностью вот этот вот канал как бы проходным. Если будет какие-то, что-то не так, значит сюда и туда просто задвину из прочистных вот этих дверок какие-то, типа, перегородку такую подвижную. Надо будет померить только расстояние, чтобы знать. В общем, пока так. Армирую такой сеткой. Режу ее на полоски. Ну и так раскладываю просто. Не каждый ряд, там через 2 ряда, может быть, через 3, может, посмотрим.
Перекрываю эти колпаки, каналы. Здесь таким макаром. Кирпич пока прижимает. Продолжаем. Здесь пруток для сушки разных вещей из нержавейки 10 миллиметров. Выпиливаются такие ходы под него. Уже делается верхний канал, а не канал, ход, по которому будет уходить, это летний ход. Там сзади покажу, это основной выход. Тут еще ничего не. Здесь так, тоже проток. Летний ход, так называемый. На выходе, чтобы поток из этого канала с потоком из этого канала как-то не мешали друг другу, поставил такой вот трамплин для того потока. Ты слышал, какой-то печник рассказывал, что вроде бы так надо делать. Посмотрим. Все, следующий ряд уже будет перекрываться. Будем смотреть, что получится. В общем, 26 декабря 2025 года приехали в деревню. Решил доснять точнее, про этот камин и кирпичный щиток, что ли. Так это сейчас выглядит. Здесь еще немножко не доделано. Полку какую-то здесь сделать. Ну, сейчас распалим. Еще раз, на улице был мороз, вот вчера еще, сегодня уже почти 3 градуса тепла, в доме 2,7, время 1:33. Открываем, значит, летний ход, носки уберем, открываем основную. Здесь это выглядит так.
Дверку пока не закрываем до конца. Сейчас разгорится, можно будет прикрыть дверку. Потом подождать, когда еще лучше разгорится, закроем летний ход. Посмотрим на температуру, как она будет подниматься в доме. Ну что, дверку закрываем. Значит, подложил сухих дров, потому что вообще сырые гореть не хотели. Сейчас закрываем летний ход. Будем поднимать температуру за час почти. Она, ну, вот так вот поднялась. Ну что, прошло 2 часа. Такая температура уже. Находится довольно комфортно. Водичку греем. Сейчас еще буду подбрасывать. Вчера топить закончили в 23, закрыли юшку, и вот сегодня почти сутки начали. В общем,